Здравствуйте, мои дорогие! Приветствую всех на канале. Сегодня я хочу вам показать красоту, которая сейчас уже началась у нас в Германии. Зацвела моя любимая сакура. Ну и нарциссы, тюльпаны, гиацинты и так далее. Все проснулось. А пока вы будете наслаждаться, я уверена в этом, этой долгожданной весенней красотой, я хочу продолжить тему сухого голодания и обговорить кое-какие моменты. Некоторые подписчики уточняют, а надо ли прям каждую неделю практиковать, потому что, когда им приходится делать перерыв, мешают какие-то угрызения совести. Что я хочу на это ответить? Я практикую 6-й год сухое голодание. Кратковременное, кто не знает, всего 36, максимум 42 часа еженедельно. Я говорю еженедельно, так как это, например, для людей вот в возрасте после 55 очень классно влияет на самочувствие. Но, естественно, не всегда получается практиковать каждую неделю, хотя я всегда говорю, что желательно. Тогда прям вот очень хорошо начинаешь себя чувствовать, ощущать и выглядеть тоже очень молодо. Я паузы делаю. Почему, спросите вы? Вот приведу вам пример. Вот на этой неделе я намеренно отказалась от паузы, так как у меня в семье 2 человека заболели, и мне нужно за ними ухаживать. В дополнение к этому всему у меня много работы, встречи, и я, как вы понимаете, не могу расслабиться полностью. В дни, когда у женщин месячные, тоже им нужно пропускать голодание в эти дни. Если вам нужно решать важные вопросы, писать деловые письма, встречаться с людьми, быть сконцентрированным по работе, конечно, делайте паузу и не мучайтесь, если вы вынуждены пропустить день голодания. Просто войдете в этот же день в сухое голодание, в фиксированный свой день на следующей неделе. Если у вас спокойная творческая работа, без стресса, наоборот, голодание помогает в процессе творения. Если вы танцуете, рисуете, пишете книгу или какие-то статьи, что-то снимаете, фотографируете или видео снимаете для блога, или какие-нибудь примерки в магазине, то сухое голодание только помогает. Все делать легче, у вас больше времени, вы не отвлекаетесь на еду. У кого семья, конечно, готовить придется, у кого семьи нет, не забывайте о том, что еда может лишняя или открытая пропасть. Имейте это заранее в виду. И подготовьте обязательно на выход фрукты, овощи и соки. Почему-то некоторые об этом забывают, а потом едят не то, что нужно. И этим резко останавливаете потом вы процесс очищения. Это, во-первых, потому что мы в день выхода продолжаем очищаться. А во-вторых, вы портите эффект от самого дня голодания. Тогда, может быть, вам и голодать не стоит, кто нарушает всякие правила. Вам достаточно будет, может быть, интервального, и ешьте себе каждый день. Кстати, я слышу часто, что люди голодают в выходные. С пятницы по воскресенье или с субботы до понедельника. Вопрос у меня возникает. Вы дома сидите, что ли? Мне кажется, это очень неудобно в выходные устраивать вот такие паузы. Это, конечно, ваше дело, вам виднее, но если кто-то, вот, например, вас пригласит на чашечку кофе или погулять, или в гости, в кафе, в ресторан, то вам придется от этого, получается, отказываться или говорить, что вы голодаете, объясняться. На мой взгляд, в течение недели лучше делать паузу. Никого это как бы не волнует, никто ничего не спрашивает, не волнуется за вас, потому что вы не едите, потому что людям непонятно, что вы можете спокойно смотреть на еду и слышать запах, и вам не захочется бежать и покупать себе провиант. Меньше вопросов будет. Вот подумайте, может, стоит перенести день голодания и просто ни в чем себе в остальные дни не отказывать. Я не имею в виду начать наедаться до отвала и напиваться там алкоголем. Вкусы и порции, они все равно меняются с практикой. Вот знаете, в Германии на пачках сигарет начали вот тут располагать ужасные картинки, показывающие последствия курения. Я когда на кассе стою, меня тошнит от этих картинок. И вот курильщиков это вообще никак не отпугивает. Все продолжают покупать сигареты, курить по пачке, а то и больше в день. Так вот, я считаю бесполезно клеить ужастики на эти пачки, даже вредоносно для таких, как я, не курящих.
потому что выглядит все это противно, неэстетично, никого не отпугивают эти картинки. К чему я это вообще все сказала? Так вот, голодание короткое, которое, как некоторые пишут, фигня и ни о чем, прекрасно поменяет как раз-таки привычки и восстановит здоровье. Курить вы тоже бросите, если вы курите. Во время входа, дня голодания и выхода курить строго запрещено, как и принимать таблетки в сам день голодания. Мини-упражнения. Вот не отворачивайтесь от этого. Например, по 5-10 минут, пусть даже не ежедневно, 3 раза в неделю, очень меняют тело и самочувствие. Кровообращение улучшается. Любые перманентные действия меняют вас. А сухое голодание короткое. Оно дает очень быстрый, сильный и сразу ощутимый эффект. Если вы делаете все правильно, а не на автомате. Начинаете есть, например, много после голодания. Я знаю таких людей, если они пропустили, вдруг там проспали прием пищи, они начинают есть в 2 раза больше, как бы заполняя невосполнимую потерю еды и воды. Слушайте себя, и есть будет хотеться явно и заметно меньше. Так вот, кто пишет, что я голодаю, а вес не теряю, ведите дневник. Обязательно записывайте все, абсолютно все, что вы едите и пьете. Вы можете незаметно для себя съедать много лишнего. И поверьте, кажется, горсть орешков или фрукты, или сок ерундой, но это могут быть лишние калории. Что хочу еще сказать. В нас, в людях, вскрыто очень много ресурсов, бесплатных и ценных. И голодание их раскроет. Если они были забыты с детства или вообще никогда эти ресурсы не были использованы. Нас окружает все живое, и об этом надо всегда помнить и с этим идти по жизни. Живое все, особенно вот что-то большое, если взять океан, море, лес, горы, земля под ногами, солнце, высокие деревья, это все несет в себе мощнейшую силу. Раньше я это все очень хорошо чувствовала, и у меня не было вообще никогда никаких сомнений в том, что и как я делаю, правильно там, неправильно. Потом вот в момент переезда в Германию, навалившихся сразу проблем и забот, я как-то не то чтобы растеряла эту связь, нет, но она притупилась. Это куда-то ушло вот со стрессами и заботами. Я перестала использовать эти блага, которые даны с рождения бесплатно. И это странно. С голоданием я очистила свою голову от лишнего. Голодание, медитация открывают ценные базовые установки организма, и ими стоит пользоваться. Вам это только идет во благо. Если вам нужно быстро перезагрузиться, походите по земле босиком, пообнимайтесь с деревьями, пойдите в лес или парк с выключенным телефоном или вообще без него лучше, и вы придете домой через час другим человеком. И вот что еще. Не забывайте, что голод – это мощный элемент самодисциплины. Вот мне пишут, что у меня большая сила воли. Нет, у меня намерение только срабатывает всегда. Я не делаю ничего на силе воли. Так вот, внимание, если вы можете себя контролировать в еде и питье, то вы сможете контролировать всю свою жизнь. Еще совет. Хотя бы в дни практики, а это день входа, день самого голодания и выход. В эти 3 дня не смотрите новости, не слушайте, не соприкасайтесь со стрессовыми сообщениями по возможности. Я вообще не смотрю новости, да, они попадают в поле моего зрения и так, но сама я никогда не смотрю добровольно. Это только вред. С большинством людей ничего не происходит, а они активно вовлечены в мусорный, беспокойный контент, часто лживый. Это расшатывает эмоциональное состояние, отвлекает от важного для вас, особенно утром. Бехтерева говорила, что утром ты не анализируешь, а просто впитываешь информацию. Вы поглощаете сигналы стресса незаметно, но быстро. Осознанность выключается, а автоматизм включается у человека. И еще хочу дать совет дня. Про намерение скажу. Блокнот красивый заведите, чтобы рукой писать, это важно. И пишите туда на неделю или на день. Только одно поначалу, но четкое намерение. И ваш мозг и тело начинает искать возможности для осуществления этого намерения. Включается сознание и подсознание. Голодание в данном случае только помогает убыстрить, усилить и улучшить процесс. Формулируйте
очень четко ваше намерение, чтобы у подсознания, так сказать, не возникло вопросов. И вы увидите, что будет происходить. Маленькие шаги, и это заметное и продуктивное продвижение вперед к вашим желаниям. Всех вас обнимаю, целую. С вами была Наташа. Пишите, что вас интересует, обсудим в видео. Не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. Вся информация о сухом голодании у меня собрана в плейлисте «Сухое голодание». До новых встреч. Пока.